начинаем со срочных новостей. Соединенные Штаты впервые с холодной войны решили развернуть наземные ударные системы большой дальности в Германии. Речь о ракетах в их числе «Тамагавка» и, возможно, ракеты СМ-6 в гиперзвуковом исполнении. Все это с ядерными боеголовками. В радиусе поражения оказывается вся центральная часть России, в том числе под прицелом Москва. Як пише більд крилаті ракети США можуть летіти на великі відстані і знищувати військові цілі на території противника. Це можуть бути командні центри, бункери і радарні установки. Дальність дії американських крилатих ракет становить до 2,5 тисяч кілометрів, що означає, що в теорії вони і справді можуть долетіти до Москви. Шольц назвав це рішення дуже хорошим. Вот. А Белый дом утверждает, что размещение в Германии американского дальновойного оружия носит исключительно оборонительный характер. Насправді не лише Шольц назвав це рішення хорошим. Депутаты Бундестагу також підтримують. Решение США разместить ядерные ракеты поддержал не только канцлер Германии Шольц. Он сказал, это отличное решение. Но и большинство депутатов Бундестага. Например, депутат Кизи Ветер из партии Меркель называет решение Байдена очень хорошим шагом, который демонстрирует готовность Пентагона к войне с Россией. Белый дом в лице координатора Кирби при этом врет. Говорит, что размещение Германии американского дальнобойного оружия носит исключительно оборонительный характер. Офіційний Берлін зауважив, що має свої сучасні далекобійні ракети Тауру, здатні проникати в глиб території противника на низьких висотах і знищувати командні пункти та системи ворога, але запускають їх із літаків. Водночас американські томагавки запускаються із мобільних установок, з кораблів або підводних човнів. А то, что они к 26-му году поставят там какое-то оружие, во-первых, посмотрим, кто из них вообще там доживет до 26-го года и что там в реальности будет и с Америкой, и со всеми остальными. Но если реально они будут э, ставить там, я думаю, что ничему нам не мешает нанести точечный удар буквально по этой базе в Визбаден и все. Это можно расценивать сколько угодно как повод к войне с НАТО и так далее. Мы просто скажем, мы сделали конкретный укол вам. Конкретно ликвидировали Кому вот эту мы бородавку скажем... и все. Уже Им боюсь. скажем и все. И ничего они не сделают. Уже проглотят. Боюсь. Они Там это обычно... проглотят. Никакой обычно... войны они нам не объявят. Сначала ничего. ответ, а потом мы с кем будем беседовать про какие-то бородавки. У них э, никакого ответа не будет. То есть просто рискнуть. Ничего. Мы просто... А вдруг? просто уничтожим и всю эту, ста... эту базу. И все. Ничего не будет. Вы <laughs> не волнуйтесь. Хорошо. Во-первых, это еще далеко. А, Во-вторых. Во во-вторых, ничего не будет. есть еще есть два года, можно зажечь. А, ну, ракеты, в смысле, в 26-м мы... поставят, а да. сейчас 24-й. До 26-го 26 еще большой вопрос, что они там поставят. Им еще дожить надо до 26-го. Да. У нас этот вопрос не стоит. А вот э, с Америкой и с Европой... И с, и, и, у, и, у нас не стоит, комиссиями. потому что мы точно у доживем. Мы или доживем, доживем и доживем. будем еще сильнее. А вот они будут слабее. Паралельно Німеччина, Франція, Італія та Польща розробляють свої аналоги тамагавок. Експерти переконані, що це рішення країни Європейського союзу ухвалили після того, як побачили, що США забороняють Україні бити по території РФ своєю зброєю. Тож Франція, Німеччина, Італія та Польща фактично озброюються, щоб бути незалежними у захисті своїх територій. Простыми словами, Евросоюз не хочет ждать разрешения на использование чужой оружия, пока Россия бомбит їхні неместа. Идем уверенными шагами к холодной войне. Все это горячий все даже. Все это уже было. Все это делается в целях подавления нашей страны. Все это делается для того, чтобы гарантировать наше стратегическое поражение на поле боя. Мы это все должны учитывать. Это не повод для Пісімізма наоборот це повод для того, щоб себе використовувати весь, весь наш багатійший потенціал. Ймовірно, російські погрози ядерною зброєю викликали серйозну реакцію з боку заходу, і вони вирішили не просто слухати, а діяти. Американські ракети, які передадуть Німеччині, здатні знищити увесь військово-оборонний комплекс Росії. А ще вони здатні нести ядерний заряд. И это, конечно, викликало неабияку істерію у российских пропагандистів. Расвоковые ракет ведь в Германии теперь собираются размещать. Да, ну, я надеюсь, что этого не произойдет, потому что ответ тогда России будет э, жесткий и адекватный. Это уже, э, ну, просто недопустимо. Если поднять все документы после военного времени, то Германия вообще не имеет права, чтобы у нее находилось э, оружие вот такого э, плана по э, тем соглашениям, которые были подписаны. В наземные томогавки, э, блок пятый, который летит на расстояние двух с половиной тысяч километров. А когда они говорят, что он не способен нести ядерную боеголовку, я в это верю, потому что Лос-Аламовская лаборатория пока не создала эту боеголовку для этих крылатых ракет. Но само их размещение говорит о том, что они делают ставку как раз на удар с суши. Но нужно понимать, что эти 2500 километров эта ракета дозвуковая, она будет лететь порядка двух часов. Но ее задача не для того, чтобы ударить по нашим телам, ударить по нашим пусковым установкам, ее задача взломать нашу противовоздушную оборону, чтобы обеспечить пролет у тех самых гиперзвуковых ракет, о которых они никому не говорят, что якобы они секретны. Когда это все началось, когда американцы вышли из договора по ракетам малой и средней дальности, тогда наш президент дал поручение проработать вопрос создания ракет средней дальности на основе российской технологии управляемого гиперзвука. То есть создание таких ракет, которые, скажем, преодолеют любую систему ПРО и ПВО. Посранію напевне стомагавкимки даже сравнітнязя. І справді між Сполученими Штатами Америки та РФ раніше існував договір про ліквідацію ракет середньої і малої дальності. Його підписали ще у 1987 році. Тодішній президент США Рональд Рейган і останній лідер СРСР Михайло Горбачов. Це стало першим випадком, коли дві наддержави домовилися скоротити свої ядерні арсенали та ліквідувати цілу категорію зброї. Але у 2019 році США вийшли з цього договору через те, що Кремль його порушував, і ось нещодавно Путін заявив, що так звана Росія все ж буде виробляти і розгортати такі ракети. Тож відповідь США не забарилася Що далі і коли зупинимося? А, ну, американцы поставили немцам ракеты, которые могут бить по Москве. Следующий шаг. Но ну, вы знаете, очень много остается... Потенциальные то, пока... ядерные боеголовки поставлены в Весбаду. Ну, ну, дело, дело в том, что американцы и их союзники по НАТО получат неприемлемый ущерб. А вот ракеты, которые не запустят по нам, в большинстве будут сбиты. Стоп, стоп, стоп. А чему так Это же всего элемент попереджения войны против НАТО. Запускати ракети по Москві поки ніхто не збирається, хоча дуже б хотілося це, поки просто розміщення, бо Росія нерівно дихає до Німеччини. Шольц говорить, що агресію Росії ми повинні побідіть. Шольц, значить, ми повинні війти в Берлін. И не выходите оттуда никогда. Теперь же Соловьев после домовленности Берлина и Вашингтона разместить томагавки заговорил совсем по иному Размещение оружия определенного типа на территории Германии. А где именно? Потому что если они, например, размещают на территории Восточной Германии, то это обозначает, что нарушается тот самый договор 4 плюс 2, на основании которого мы дали добро на появление единой Германии. А это значит, что мы можем сказать, что мы сейчас не признаємо Федеративную Республику Германии как самостоятельное единое государство. То есть, все мы дезавуируем, можно сказать, признание Германии как государства. Це ще не всі відповіді, які обіцяють Росіяни для Німеччини та Ша. Після оприлюднення цих домовленостей у міністерстві закордонних справ РФ назвали розміщення американської далекобійної зброї в Німеччині ланкою в ескалаційному курсі та елементом залякування. Хто б говорив, то ж там пообіцяли військову відповідь.